Всем привет! Вы на канале Дай. И сегодня у нас челлендж силикатный клей против ПВА. У нас тут много-много ингредиентов, и мы сейчас будем делать супер лизуны. Да. Но кто победит, вы определите, надеюсь, сами. Так, давайте. Арина будет замешивать силикатный клей. Тетраборат. Тут у нее очень много блесток, есть красители. Соня будет замешивать ПВА клей, также с тетраборатом, с пеной и с шампунем. Ну, это уже мы по ходу работы добавим. И Лиза. Ну, с Лизой мы, наверное, сделаем тоже вот из силикатного и добавим блесток. Она очень хочет помешать ложечкой. Так, тут уже вот мы делали, пытались, и у нас уже получилось. Да. Да, очень здорово. Так что давайте берем клей и делаем. Давай, Соня, открывай, выливай все в емкость. Лиза, держи клей. Давай, выливай все сюда. Держи. Давай, выливай все. Выливай в мисочку. Вот, выливай. Ну, он жидковат, конечно, этот клей. Получится, не получится, посмотрим. Все. Лиза все вылила. Ой, жидкий у нас. Выливай. Нет, надо... А, вот. Да, вот все сразу же. Ой, красоту наделала. Блесток уже бросила. Вот, держи ложечку. Не пальчиком, а ложечкой. У нас ничего не получилось, у меня просто какие-то комочки и просто жидкость. Ну, довольно красивая масса, но у меня ничего не получилось. Надо помешать, перемешать, да? Да, но красивый. Это у тебя был клей, Силикатный плюс тетраборат. то есть силикатный такой клей. Может быть, потому что он дешевый, ничего не получилось. Да. И тетраборат, да? Да. Так, а здесь у нас... Везде провал полный. Попытка первая не удалась вообще. Да. Он как творог. Это вы? Перебор с тетраборатом у нас Да, вообще. вот ошибка. Перебор. Перебор. Мы сделаем еще? Да, конечно, сейчас снова будем делать. Да. Тетраборатом. Да, Перебор. перебор. М, И с этим клеем тоже у Лизы ничего не А это получилось. какой клей? А если добавить, это давайте клей вот силикатный. этот. Да. Давай, кстати. О, Силикатный клей тоже ни к чему Помешаем, его такого не помешаем. брать. Потому что с ним не получится. О, слайма. Да, Лиза? Не получилось. нет, тут вообще жижа получается еще та. Да. О, смотрите. Ну, мы будем еще открывать вот это. Да. Ну, это в конце мы хотели. Да, так что не переключайтесь. Еще будем открывать вот это. Так что смотрите, продолжение следует. Мне нравится вот это. Ну,
попытка. У нас получились вот такие классные два слайма. У меня желтые, а у Сони розовые. Они очень похожи на флаффи слайм. Конечно, они не хлюпают, но они очень мягкие, прямо как зефирка. Вот такие вот. Здорово вообще. Они прикольно вот так вот тянутся. Прикольные. Вот такие вот клевые у нас получились слаймы. Все-таки из ПВА самые лучшие получаются Да. слаймы, да. Так что, ребята, делайте из ПВА. А какой клей ПВА ты уже его убрала, да? Ну, фирмы Луч, все покупают Луч, и мы тоже купили Луч. То есть фирма Луч, да? Да, Клей ПВА. да. Он подходит больше всего. И что еще надо? И тетраборат. Еще пену для бритья ты Ну, забыла? пену для бритья, да. Жилет, да, у тебя Да. была? Пена для бритья. А меня есть. Блесточек или блесток? Блесток. Давайте посмотрим. Получится красиво, некрасиво у нас. Потом, наверное, руки будут все блестеть. А тут звездочек добавь. Нет, нет. Вот смотри. И надо близко очень снимать, чтобы красиво получилось. У нас он рвется. Но если вот так тихонечко тянуть, то он не рвется. Да. Если резко, конечно, все рвутся вот так резко. Как жвачка для рук получилась, да? Очень клево. Ну, не совсем жвачка. Кушайте. А это у нас пьет коктейль с лизуном, да, Лиз? Яркое сердечко. Диджей Радиков, зажигай! Эй, диджей, сделай погромче! Я рисую речку, я рисую солнце, где ты моя радость? Выгляни в оконце. Я рисую солнце, я рисую речку, а посередине яркое сердечко. Снимай, снимай, снимай. Снимай. Блин, Лизка, ну что ты? Что делаешь? Перемешиваю. Чем? Лиза, подлиза. Ну, Лиза. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и напоследок что скажем? Дай 5!